но против чего выступило э, руководство тогдашнего э, горосполкома. Выгоднее содержать эту площадку, как еще одну площадку, для проката различных ярмарок, выставок и так далее. Я не хочу залезать, я не следственный орган и не прокуратура, но это выгодно двум, одному-двум человекам, которые работают в руководстве города. Я не скрываю этого. Ну, давайте, давайте. Так же как выгоднее отдать под э, еще одну аптеку, э, значит, помещение, за которое бьется украинский информационно-культурный центр, государственный, державный. Это просто говорит о том, что у нас нет державных людей э, в руководстве державы. Достаточно было бы политической воли для того, чтобы решить вопрос и с домом дружбы. Смею вас видеть. И на пункте два месяца назад обозначали. И на самом деле проблема в том, что не хватало по всей видимости исполнительных политиков, так скажем, пусть это будет на, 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 как вам удобно, которые мы могли бы эту, эту ситуацию взять. И, в общем-то, ее различные... А где взял? вы я слышали, взял? где вы видели напад? Мы говорим о том, что болит, ну, я и просим вас я... активизироваться. Пожалуйста, но активизироваться вы поймите одно. На сегодняшний день активизация в любом случае должна быть вместе с вами. Поэтому я вам предложение сделал. Мяч на вашей стороне. Я, в принципе, призываю вас, пожалуйста... Я, на этой ноте я бы хотел просто а с можно, попрощаться, если есть, да, да, есть еще какие-то да, вопросы. И, вопросы... в принципе, продолжить эту рабочую уже стечу совместно. Извините, пожалуйста, вот маленькое дополнение такое. То есть вы хотите нас всех ну, опять, встретиться с нами, да, и услышать нас? Вы нас уже услышали. Мне кажется, что теперь, как... Не, Я говорил об оркамите создать. Давайте мы соберем просто небольшой оргкомитет со стороны вашей, как Нет, бы общественной. И вы бы продумали бы детали проведения этого мероприятия. Дело в том, что вот мне бы хотелось, что когда UH у вас будет что нам сказать, то есть мы уже со должны сообщить то, что вы хотите, да? Когда вы продумаете... У вас уже будут какие-то предложения в отношении вот, дома дружбы? Мы готовы прийти и послушать... И... Я вас помню. И... О, о том, что вы сейчас мне встречаться... сказали, я просто не совсем слышу. А вот как раз яркая иллюстрация к дому дружбы и вообще и... всему. Дело вот. в том, что мы уже очень много и часто встречались и оговаривались. Мы... Ну, давайте тогда... Я понял. Давайте мы так сделаем. Сегодня я был приглашен на это, это... мероприятие конкретной да. организацией, которая представилась как организатор. Поэтому я предлагаю. Просто все-таки это ну, должно быть в каком-то документальном обращении на имя председателя Верховного Совета, либо на имя председателя комиссии, которые возглавляют, с конкретным пожеланием. И я уже, используя это обращение, инициировал дальнейшие действия. Потому что, вы поймите одно, заниматься вне генерацией каких-либо идей это можно, но было бы лучше, когда вы уже имеете, вот сейчас я вас покину, вы можете сделать для себя сейчас какие-то выводы, ну, конкретно конкретным предложением и сделать на мое имя обращение. Да, это да, будет я, лучше. я, я, я уже, используя это, письмо, это обращение, конечно, начну включать своих специалистов, там, нас э, всех остальных, подготовим да какой-то уже обратный письмо есть? И а что уже что вынесем вы уже его обратном письме с конкретным прибудем, да, вот предложением. Наверное, сегодня мы должны сейчас подумать, кто напишет баланс этого письма. И давайте сегодня же и черновик напишем, а потом мы напечатаем. Но, как говорится, и подпишемся. И проголосуем. И Было принято решение Верховного Совета Крыма, удачи, согласие на создание КРУ Сейчас, правильно все говорили, абсолютно верно, все высказывались по поводу того, что да, вот такая есть сложная там ситуация в финансовом плане, в экономическом плане вообще, скажем так, не, не, не только в межнациональной сфере, а и в других сферах нашей жизнедеятельности. И вопрос о финансировании это вопрос единственный, который на сегодняшний день тормозит фактическое предварение в жизнь этого Национально-культурного центра. Очень правильно был представителя представитель гражданской общины о том, что давайте будем на сегодняшний день исходить из того, что мы имеем. Потому что мы можем хотеть очень многого и желать, ну, естественно, любой нормальный человек никогда не останавливается на достигнутом. хочется чего-то лучшего, чего-то большего. Поэтому, раз сегодня принято решение уже о создании Дома Дружбы, и определено уже, в общем-то, помещение для этого, это Пушкина, 20. Давайте уже будем исходить из того, чтобы в этом помещении, в этом здании все-таки создать этот центр, начать его работу. Очень правильное решение, чтобы обратиться по поводу финансирования в вышестоящие органы власти, чтобы нам посодействовали в этом. Потому что если мы будем действовать по предложению Минфина, то те мероприятия, которые у нас заложены, мы их проводить не будем, но зато мы будем сидеть с домом дружбы. Или наоборот, да, то есть, ну и в том числе такие же, скажем так, мероприятия, на которых мы сейчас присутствуем. Поэтому выход только один добиваться того, чтобы нам все-таки изыскали возможность в финансовом плане для того, чтобы мы открылись, чтобы мы запустили этот дом дружбы, чтобы он начал работать. Естественно, в период вот это восстановление и начало этой работы будут возникать многие э, нюансы, но мы совместно это все будем решать. Э, мы будем совместно добиваться расширения этого э, дома дружбы. Будем совместно добиваться решения вообще всех проблем насущных, которые у нас возникают. Поэтому как бы с э, э, рез, резолюционной частью значит, по первому вопросу я считаю предложение Жан Сергій не абсолютно логічним конструкцією. В тому, що тут от прозвучала фраза, я, правда, не можу зараз сказати, хто її обронив, що якщо влада українська захоче, то Дом дружби буде. Да? Давайте подивимось на позитивному прикладі. Да? Всі ви пам'ятаєте, в якому стані був наш етнографічний музей. Да? Біля нього стидно було проходити. Просто стидно все валилося, кирпичі випадали, розписаний Бог знає як. І от чому я уповаю, наприклад, на керівника комісії. Тому що хто бився за цей музей? Бився Український інформаційно-культурний центр і родина Віри Сергіївни рой Героя України. Хто допоміг перетворити оцю розвалену в конфетку, це Єфім Зісєвич Фікс, який очолював комісію по культурі. Сергій Павлович Цеков, керівник Русської громади Крима, який захищав груддю українську культуру. Я хочу сказати вам, що? І кошти знайшлися. І Міністерство фінансів кожен місяць доповідало, що кошти йдуть вперед, чим робота виконується. І коли є дійсно, отакі керівники, як Ефім Зісєвич і як е, Сергій Павлович можна зробити і дом дружби. Я хотів би сказати: буде воля Верховної Ради Криму. Буде дом дружби. А зараз подивіться на етнографічний музей. На музей Героя України Віри Сергія Нерою нема в Україні такої краси, як є в Криму. Дякуючи Верховній Раді Криму. І тих людей, яких я вам назвав, теж оба різних національностей відносяться до різних національних громад. Але вони зробили обидва все можливе для того, щоб захистити українську культуру. Дякую вам. Це додаток до того, що я говорив сьогодні день 65 п'ятіліття незалежності государства Ізраїлю. От я сьогодні знаходитися на нашій території і хочу сказати, що

коротко и ясно мы ставим вопрос перед господином Могилевым и господином Абдуралимовым э, и подписывает председатель нашего объединения. Вы согласны на это? Да. Подняли руки. За да. протокол. Да, да, я а Я